Неужели дружба 3 корейских звезд всего лишь трюк с камерой? Отношения между Чингуком, Тэхёном и Пак Хёнсиком оказались в центре внимания общественности после того, как видеозапись вызвала бурю предположений. Раскрывшаяся правда привнесла напряженность, эмоциональность и тревогу в жизнь фанатов. Скрывается ли что-то от публики? Приготовьтесь. Вы когда-нибудь чувствовали, что что-то не передается, даже если камера все записывает? Видели ли вы когда-нибудь улыбку, которая выглядит теплой, но в ней скрывается огромное напряжение? Мир К-поп потрясен вопросом, который больше нельзя игнорировать. Что же на самом деле происходит между Чингуком, Тэхёном и Пак Хёнсиком? Один случайно снятый 14-секундный видеоролик открыл дверь в тайну, которая ошеломила фанатов, лишила дара речи СМИ и заставила агентство затаить дыхание. Казалось, день проходит нормально. 37-я церемония вручения премии Seoul Music Awards была наполнена аплодисментами, вспышками фотоаппаратов и появлением множества знаменитостей. Но когда неофициальная камера одного из зрителей направилась в левый угол закулисья, в кадр попали 3 фигуры: Чингук, стоящий со слегка согнутым телом, Тэхён, заложив руки за шею, и Пак Хёнсик, стоящий всего в нескольких шагах перед ними и молча смотрящий прямо перед собой. На видео нет звука, но их выражения лиц говорят громче слов. Пользователи сети начали строить предположения. Почему Пак Хёнсик так неохотно поворачивает голову в их сторону? Почему Тэхён, обычно полный улыбок, выглядит скованным? И самое странное, почему Чингук просто смотрит в землю, двигая ногами, как будто хочет уйти, но не может? Фрагменты видео быстро распространились, словно лесной пожар посреди сухого леса. Заголовки приманки заполонили главные страницы социальных сетей. Чингук и Тэхён избегают контакта с Хёнсиком, напряженность за кулисами, Хёнсик игнорирует BTS. Но когда публика жаждет подтверждения, агентство хранит молчание. HYBE не выпустило никаких заявлений. То же самое сделало и агентство Пак Хёнсика, P-Nation, которое предпочло молчание. И с этого все изменилось. Через 3 дня после того, как видео стало вирусным, анонимный сотрудник, работавший за кулисами церемонии награждения, сделал заявление в Твиттере, которое было удалено всего через 15 минут после публикации. Однако его цифровой след сохранили тысячи любопытных глаз. В твите говорилось: то, что вы видите на видео, это лишь поверхность. В течение последних 2 недель существовала напряженность, о которой никогда не сообщалось. Все 3 однажды встречались наедине, и, поверьте мне, это была не просто обычная встреча. Неизбежно, этот пост разжег пламя, которое не было таким сильным со времен скандалов с тайными отношениями айдолов. Появилось множество предположений. Был ли какой-то секретный проект, который провалился? Конкуренция за роли в дораме или личные конфликты, которые тщательно скрывались от публики? Неофициальное расследование, проведенное фанатами в онлайн-сообществе, начало анализировать каждое публичное взаимодействие 3 артистов за последний год. Они обнаружили нечто, от чего у них мурашки по коже побежали. Во-первых, в рекламном интервью к дораме «Наша расцветающая молодость» Пак Хёнсик нервно улыбнулся, когда его спросили, часто ли он общается со своими друзьями-айдолами. Он ответил: «Я все еще близок с некоторыми людьми, но время меняет отношения». Пользователи сети сначала не восприняли это всерьез. Но теперь это заявление, кажется, содержит более мрачный смысл. Во-вторых, судя по фанатским записям с концерта BTS Permission to Dance в Лас-Вегасе, Хёнсик, похоже, присутствовал среди VIP-зрителей. Однако, когда Тэхён и Чингук приветствовали приглашенных гостей после концерта, не было ни одной видеозаписи или фотографии, показывающей их взаимодействие. Аномалия, учитывая, что все 3 были вместе в дораме «Варан» и известны как часть так называемого дружеского круга Вуга-сквер. В-третьих, в день 26-летия Чингука фанаты заметили, что Пак Хёнсик никак публично не комментировал ситуацию ни в Instagram, ни на Weverse, ни в других социальных сетях. Это сильно отличается от предыдущих лет, когда он даже опубликовал старую фотографию с ними 2 с подписью «Счастливого Чингука, брат, навсегда». На этот раз молчание поразительно. Это просто совпадение или за этим скрывается целая история?
Мы также попытались разобраться в ситуации. Опытный журналист, работающий в мире к поп более 15 лет, попросил сохранить его личность в секрете, что немного приоткрыло завесу тайны. Он сказал, дружба в этой индустрии сложнее, чем кажется. Камера показывает только 5% реальности. Остальное – это стратегия, напряжение, а иногда и предательство, завуалированное улыбкой. Все трое когда-то были замешаны в неудачных личных бизнес-проектах. Но дело не в этом проекте. Проблема в том, как один из них отреагировал на это после того, как все рухнуло. Это заявление заставило нас глубже изучить возможность совместного бизнес-проекта между Чингуком, Тэхёном и Хёнсиком. В ходе поиска в открытых бизнес-документах мы обнаружили компанию AUF Ampersand Company, небольшой бизнес в Сеуле, занимающийся уличной модой, зарегистрированный в 2022 году и ликвидированный всего через 6 месяцев. Имя владельца основной доли не разглашается, но бизнес-аналитик подозревает, что это всего лишь прикрытие для участия знаменитостей, чтобы сохранить инвестиции в секрете. Действительно ли AUF Ampersand Company – это тот самый проект, и если да, то кто первым отказался от участия? Привело ли это к разрыву их отношений? Еще более удивительным является тот факт, что после ликвидации компании Чингук и Тэхён, похоже, держатся вместе на публике. Даже в своих видеоблогах и прямых эфирах Чингук стал чаще упоминать Тэхёна. Это форма поддержки или же это часть более глубокого маневра? Сам Пак Хёнсик с начала 2023 года предпочитает активнее заниматься актерской деятельностью, избегая суеты развлекательных шоу и сотрудничества с другими айдолами. В одном из интервью журналу «Эль Корея» на вопрос о том, чувствует ли он, что мир айдолов далек от него, он ответил: «Я дорожу своим прошлым». Но иногда прошлое не всегда можно перенести в будущее. Этот ответ теперь воспринимается в другом, более напряженном контексте. Общественность начала разделяться. Некоторые фанаты защищали трио и называли все это просто чрезмерным анализом. Но немало и тех, кто считает, что слишком много совпадений накопилось за прошедшее время. Если это просто недоразумение, почему они сразу не пресекают слухи? Написал один пользователь Twitter. Вопросы распространялись как заклинание. Напряжение достигает апогея, когда в развлекательном шоу, которое ведут Ю и Сок, Пак Хёнсик становится приглашенной звездой и получает случайные вопросы из загадочной коробки. Один из вопросов: какому другу вы доверяли, но он вас подвел? Хёнсик молчал 6 секунд, прежде чем ответить на следующий вопрос. Да. Из зала послышался смех, но выражение его лица явно не было шутливым. И теперь внимание пользователей сети сосредоточено на том, что они еще не выяснили. Что же на самом деле произошло на закрытой встрече этих троих? Источник из одного из роскошных ресторанов в районе Чхондамдон, куда артисты часто ходят на частные ужины, сообщил местным СМИ, что примерно за 2 недели до церемонии вручения премии Seoul Music Awards пришли 3 известных мужчины и забронировали самый закрытый VIP-зал. Один из них был в толстовке с капюшоном, закрывавшей его лицо. Они разговаривали меньше часа и вышли с большим интервалом. Один из них, похоже, ударился о стеклянную стену, когда выходил. Их имена не упоминаются, но на видеозаписи с камер наблюдения в коридоре ресторана видна очень знакомая поза и походка, слишком знакомая, чтобы ее игнорировать. И на этом заканчивается наша первая глава. На закрытой встрече, в неслышном разговоре и в невидимой трещине, но отпечатавшейся на яркой сцене. В комнате царила тишина, необычная тишина, а тишина, в воздухе которой висят тысячи слов, но ни одно из них не выходит из уст. По признанию сотрудников ресторана, которые наконец согласились говорить на условиях полной анонимности, атмосфера в VIP-зале Чхондамдонга в тот вечер могла бы вывести из равновесия кого угодно еще до того, как кто-либо открыл бы рот. Сотрудник, которого мы называем Ли, работает в этом роскошном ресторане почти 6 лет. Он привык видеть, как мимо проходят ведущие артисты, от генеральных директоров развлекательных компаний до кумиров первого поколения, которые теперь являются важными фигурами за кулисами. Но в тот вечер, по словам Ли, атмосфера была другой. Обычно, когда приходят артисты, они все равно здороваются дружелюбно, хотя и хотят уединения.
Но один из троих, в черном пиджаке и маске, даже не повернул голову, когда мы поздоровались. Его голос был безжизненным. «Не беспокойтесь. Нам нужен всего час». Это была первая и последняя фраза, которую я от них услышал. Часы пробили 21 час 12 минут, когда двери VIP-комнаты плотно закрылись. Камеры видеонаблюдения зафиксировали только жесты, а не содержание разговора. Но по языку тела было видно, что встреча не была теплым моментом воссоединения, полным смеха. В начале видео Тэхён сидит, скрестив руки, слегка наклонившись вперед, словно готовясь к нападению или хватке. Чингук стоял почти 10 минут, прежде чем наконец сел, но лишь наполовину коснулся стула, как человек, готовый встать в любой момент. Хёнсик сидел неподвижно. Его тело было прямым, руки на столе, взгляд направлен прямо на Чингука. Даже по беззвучной черно-белой записи Ли был уверен, что что-то не так. Он как будто говорит: «Я допрашиваю, а не говорю», — сказал Ли. Но поворотным моментом становится то, что происходит, когда они выходят из комнаты. Хёнсик. Первым вышел Тэхён. Он шел быстро. Затем, не дойдя до конца коридора, его правая рука ударилась о стеклянную стену. Звук удара заставил двух сотрудников кухни выглянуть наружу. Через 5 минут за ним последовал Чингук с бледным лицом, а последним вышел Тэхён, надел толстовку и глубоко опустил голову. Не было ни прощальной речи, ни приветствий, только тишина, громче всего остального. Все это совпадение или настоящая драма, замаскированная под театральные декорации? Через несколько дней начали появляться слухи о том, что встреча касалась не только прошлого. Речь шла о соглашении, которое вот-вот должно было сорваться. Бывший сотрудник агентства, работавший с креативной командой HYBE, связался с нашими редакторами по электронной почте. Он сказал, что перед началом съемок дорамы «Наша цветущая молодость» Пак Хёнсику предложили сотрудничество в создании контента с двумя крупными айдолами, что, как считается, относится к Тэхёну и Чингуку. Проект называется «Эфемерный» и планируется как короткий документальный сериал о дружбе трех больших звезд из разных областей актерского мастерства и музыки. Концепция позиционировалась как корейская версия BTS в США, но более интимная. Однако, по нашей информации, одна из сторон внезапно отказалась от участия и выразила возражение против показа из-за несоответствия сюжета и чрезмерного акцента на личных эмоциях. Заявление звучит профессионально. Но для тех, кто разбирается в индустрии, слова «слишком личный эмоциональный сюжет» — это сигнал о том, что что-то было слито, что не следовало показывать на экране. И здесь возникают новые предположения. Возможно, проект «Эфемерный» слишком глубоко затронул очень личные моменты, возможно, коснулся той части их дружбы, о которой не хотят вспоминать или вспоминать. Но кто остановил этот проект и почему? Некоторые фанаты рассказали, что во время одной из прямых трансляций Тэхёна в начале прошлого года он смог ответить на комментарии фанатов фразой, которая сейчас кажется очень актуальной. Когда фанат спросил, когда мы снова увидим Угу вместе на экране, Тэхён слабо улыбнулся и ответил: «Иногда лучше держать что-то при себе, потому что если этим поделиться со всем миром, это уже не будет тем же самым». Тогда это высказывание показалось поэтичным и милым, но сейчас кажется, что кусочки пазла начинают складываться в большую картину, которую пока не хочется показывать. С другой стороны, Чингук, похоже, все больше сосредотачивается на своих сольных проектах, даже сокращая сотрудничество со старыми друзьями, а также участие в развлекательных шоу и прямых трансляциях. Многие думали, что это часть процесса взросления, но наши источники сообщили, что Чингук отказался от приглашения на большое совместное развлекательное шоу, в котором также должен был участвовать Пак Хёнсик. Причина неясна, но после выхода шоу в эфир один из ведущих, опытный комик, прокомментировал в своем подкасте, что иногда люди предпочитают уйти, чем объяснять. Тем временем фанаты, называющие себя «Щон Труд», начали создавать визуальную хронологию, основанную на публичных выступлениях и мимике всех троих. На одном из корейских форумов даже были опубликованы 19 портретов с разных мероприятий, где присутствовали все трое, и они показали удивительную закономерность.
Всякий раз, когда Пак Хён-сик оказывался в радиусе 10 метров от Тэхёна и Чингука, выражения лица идолов становились напряженными, глаза опускались, плечи слегка напрягались, даже губы переставали улыбаться так легко, как раньше. Но был один небольшой инцидент, который до сих пор оставался вне поля зрения общественности. Фанатка, посетившая фан-встречу Хёнсика в начале 2025 года, заявила, что у нее есть голосовая запись, случайно сделанная во время записи голоса для цифрового сувенира. На записи слышно, как Хёнсик разговаривает с сотрудником за кулисами и говорит: «Если я заговорю, все сгорит». Но это не я начал, так что пусть они сами решают, когда быть честными. Эта голосовая запись так и не была опубликована. Но после того, как мы прослушали запись в частном порядке и подтвердили ее подлинность с помощью анализа голоса, сомнений в том, что это голос Пак Хён-сика, не осталось. Тон спокойный, почти ровный. Но каждое произнесенное слово было подобно холодному ножу, беззвучно рассекающему. Значит ли это, что Пак Хён-сик скрывает большой секрет о Чингуке и Тэхёне? Или он просто жертва нарратива, созданного другими? Одно можно сказать наверняка: все участники выбрали молчание. А в мире К-поп такое молчание – не признак мира. Это буря, готовая взорваться. На следующий день источник из команды видеопроизводства HYBE прислал нам короткое электронное письмо. Оно содержит всего одно предложение –